мы подписали, я думаю, наибольший контракт за всю историю отношений между французским правительством и украинским правительством. Речь идет о контракте общей стоимостью примерно 551 миллион евро, где поставляются в два этапа. Сначала 37 вертолетов Airbus и затем 18 вертолетов. Из них 21 вертолет, это самые большие вертолеты в мире, 225 модели, которые имеют грузоподъемность более 10 тонн и которые, к сожалению, не выпускаются в Украине, а нам они нужны. Кроме того, это вертолеты, которые будут модернизированы, они разных годов выпуска, от 2009 до 2013. То есть практически то, что нам нужно сейчас. И вертолеты H-145 и H-125, они абсолютно новые для нужд Национальной гвардии, полиции, службы чрезвычайных ситуаций и пограничников. Все эти вертолеты вместе образуют единую систему национальной безопасности и будут участвовать в санитарной авиации, когда речь идет о том, чтобы эвакуировать больных или попавших в сложную ситуацию людей в самых труднодоступных местах или в отдаленных селах, так как такая система работает, например, в Калифорнии или как она работает во Франции. Мы очень хотим, чтобы такую систему мы за 1,5 года построили в Украине. Тогда каждый человек очень ясно будет понимать, где бы он ни находился, помощь придет. Yes. Подписывает украинской ручкой. Merci beaucoup. Merci beaucoup.